Доброго дня, любви, украинцы! Социаль-амт или джоб-центр? В какую социальную службу вы должны обратиться, если вы еще не встали на учет и не подали заявку на социальную помощь? Давайте разберемся подробнее сегодня. Поехали! Самый главный критерий в этом вопросе ⁇ это ваша вклейка в паспорте, ваш вид на жительство по 24 параграфу. Если у вас уже есть вклейка в паспорте, значит вам обязательно нужно обращаться в Job Center. Вы имеете право на работу и таким образом вам, вами, вашим делом занимается Job Center. Если вы уже зарегистрировались в ЛАФ и в ЛИА, ждете свой термин на 24 параграф и вы нуждаетесь в социальной помощи, тогда заявку на получение социальной помощи вы обязательно относите или отправляете в социальную службу вашего района, в социал-амт. Итак, как только человек получает вид на жительство и разрешение на работу, по 24 параграфу ему в обязательном порядке и очень быстро необходимо встать на учет в Job Center. Единственным исключением из этого правила являются пенсионеры и дети до 15 лет. Это значит, что если вы уже достигли пенсионного возраста, у вас есть пенсионное удостоверение из Украины, вам все равно необходимо формально подать заявление в Job Center. Скорее всего, вы получите отказ, но параллельно... Вы также подаете заявление в социал-амт вашего района, в социальную службу на получение пенсии. И таким образом этот отказ подтверждает только то, что вы теперь можете получать пенсию в Германии. Что же касается детей, то до 15 лет дети находятся в составе вашей семьи. Они находятся под обеспечением взрослых. И уже с 15 лет они также при получении вклейки ставят заявление в Job Center. Естественно, все, что касается детей, здесь есть много важных моментов. Находятся ли дети в составе семьи? И либо они прибыли в Германию в сопровождении бабушек или дедушек, либо в сопровождении друзей и знакомых. Это все разные ситуации. И, пожалуйста, уточните ваши действия в данной ситуации у социального работника. Вы получили вклейку по 24 параграфу, как теперь выбрать правильный джоб центр Ориентируйтесь на свою прописку, на место своего проживания. И если вы планируете переезд, более в долгосрочной перспективе будете жить в другом районе города, то тогда ставьте заявку в джоб центр того района. В целом вы можете подать заявку в любой джоп-центр. Они обязаны переправить вашу заявку и датировать ее именно датой подачи к ним таким образом вы не потеряете драгоценное время ваша заявка будет действительно с момента подачи что же касается социальной службы социал амта то здесь особенно если вы только что приехали в германию и живете в тегеле или в в любом другом общежитии, то вас распределяют согласно дате вашего рождения. Пожалуйста, обратитесь либо в ближайшую социальную службу для того, чтобы узнать, в какой район вы должны быть распределены, либо спросите у ваших волонтеров. Если вы прибыли в Германию и живете не в Тегеле и в другом общежитии или гостинице, а живете у друзей и знакомых в квартире или у вас есть свой адрес, это частная квартира или частная Дом, то вы обращаетесь в социальную службу своего района. Всегда помните, везде есть люди, которые готовы вам помочь и хотят это сделать. Помните о том, что ваш случай может быть индивидуален, поэтому отнеситесь и к этим людям также с пониманием, задавайте свои вопросы и при возможности всегда берите письменную справку или письменное решение о вашем деле. Пожалуйста, помните, без выходных ситуаций не бывает. Подписывайтесь на наш канал, ставьте нам лайк, если мы вам нравимся. Отправляйте это видео своим друзьям и знакомым и пометайте. Все будет доброе.